Мой будь-яка школа була б рада бачити таких гостей, але вони сьогодні у нас. Давайте дамо їм слово. Дорогі ребята, дорогий педагогічний состав, школа така замечательна. Мені дуже приємно сьогодні бути у вас на вашому олімпійському році. Я смотрю, что все ребята такие красивые, такие спортивные. Хочу вам всем пожелать всегда заниматься спортом, всегда быть такими красивыми, замечательными и умными. Поздравляю с праздником. Ребята, физкульт, привет! Нет, как-то слабенько. Вы что? Друзья мои, я поздравляю вас с олимпийскими играми малыми, да, олимпийскими играми, олимпийским уроком. Я желаю вам всегда, чтобы вы были активными, спортивными, подвижными, чтобы сегодня вы установили для себя самые главные рекорды, чтобы вы подтягивались больше 50 раз, чтобы вы отжимались больше 100 раз, чтобы вы бегали очень быстро, дети. Сегодня пусть ну а в жизни я желаю вам, чтобы вы оставались всегда и во всем победителями олимпийского спокойствия, спортивной выдержки и новых побед. Ну я не знаю, девчонки уже все пережили, просто у меня уже даже не осталось ничего. Я рада всех вас здесь приветствовать. Мне очень приятно, когда вы приглашаете меня сюда, я уже не первый раз здесь и очень счастлива этим. И главное, с праздником всех, это первое. Второе, спорт это всегда здоровье, красота, удача и счастье. Так я вам желаю, побеждайте везде, во всем, во всем, во всем, где вы только начинаете. Спорт это или не спорт не имеет значения. А сегодня выше, быстрее, сильнее и вперед!